Большинство людей не может выйти за рамки своих стереотипов. Так многие считают, что дружба между человеком и хищниками невозможна. Они думают, что дикие звери когда-нибудь обязательно нападут на своего друга, поэтому от них лучше держаться подальше, а лучше по возможности самим нападать первыми. К несчастью, такая жестокость может привести к непоправимым последствиям. Произошло это в тихой таежной деревне. Здесь жила необычная девочка, ее сверстники с ней практически не общались. Они считали ее странной, потому что она всегда находилась в окружении животных и сама не очень тянулась к людям. В доме ее родителей жило несколько собак, кошек, диких свинок и даже настоящий медвежонок. Местные жители держали дома традиционный скот, поэтому к причудам соседей относились с насмешкой. Кто-то говорил вообще, что по ночам дочка их соседа ходит в лес и общается с дикими животными. Да и дети не раз замечали, что эта девочка бродит по полю с какой-то необычной собакой, похожей на волка. Они не знали, что это действительно была волчица. Девочка нашла ее, когда та была еще совсем щенком. Животное тогда было брошено в норе на произвол судьбы. Охотники застрелили мать волчонка, и зверек мог просто погибнуть. Чтобы спасти щенка, ребенок каждый день приходил в лес и подкармливал его. Очень скоро животное окрепло. Так началась дружба между ребенком и волком. За 5 лет волчица сильно выросла, да и у девочки начали появляться женские черты, она становилась подростком. В ту пору волчица родила щенят, и девушка навещала ее уже не так часто, чтобы не встретиться с отцом маленьких волчат. Как раз в это время по деревне прошел слух, что в лесу появилась волчья стая, которая нападает на домашний скот. Было решено истребить всех окрестных волков. Для этого собрали лучших охотников края. Узнав об опасности, девушка побежала в лес. Она хотела предупредить свою подругу. Но волчица просто стояла и слушала человека, пытаясь понять человеческую речь. Животное понимало, что ребенка что-то беспокоит. Но как объяснить волку, что нужно срочно уходить? Вдалеке раздались выстрелы и лай собак. Началась охота. Волчица не уходила. Тогда девушка решила, что она останется рядом с волчицей и попытается ее защитить. Через несколько минут она увидела 3 собак. Это были настоящие волкодавы, которых специально натравливают на хищников. Они могли растерзать и девочку, и ее подругу за считанные минуты. Волчица прыгнула вперед, защищая человека. Звери бросились на животное и на маленьких щенят. Охотник, увидев, что рядом с волком находится ребенок, сделал выстрел. Он посчитал, что человеку угрожает опасность. Когда девушка пришла в себя, она увидела страшную картину. На земле лежала ее подруга. Она была мертва, а ее щенки были разорваны цепными псами. Девушка кричала, что волчица пыталась защитить ее от собак и что именно они могли ее разорвать, а не дикий зверь. Но охотник лишь пожимал плечами. Он посадил своих собак на поводок и пошел прочь, несмотря на то, что у девушки была настоящая истерика. И ее слезы и плач остановил чей-то писк. Под телами маленьких волчат кто-то шевелился. Она просунула руки и достала маленького окровавленного волчонка. Это оказалась маленькая волчица, слегка раненая, но ее можно было спасти. Девушка укутала животное платком и тут же побежала домой. Она твердо решила оставить его у себя дома. К сожалению, этот случай еще больше отдалил девушку от людей. Охотник не мог понять, что это его собаки угрожали ребенку, а волчица лишь защищала свою подругу от разъяренных псов. Мужчина решил перестраховаться и поэтому застрелил хищника. При этом он даже не остановил своих псов, когда те рвали беззащитных волчат. В результате погибли животные, которые могли бы спокойно жить рядом с человеком, не причинив ему никакого вреда. Если вам понравилась эта трогательная история и у вас есть что сказать, пишите свои комментарии под этим видео. Ну и, конечно, ставьте лайк и подписывайтесь на канал. Всем пока!